Есть, оно, ты так делаешь, и оно стучит, и оно стучит и выталкивает летом. Угу. А кто стучит там? Или что? Это дядя вот стучит. Тук-тук-тук-тук. Дятел? Да, это дядя так стучат. Тук-тук-тук-тук. Угу. У тебя там дятлы живут? Да, только они, ну, они вот, мама, эти дятлы с носом, они так стучат носом. Да? Да, крепкие, естественно. А что, зима пришла, им холодно, и они туда стучат у тебя или что? Да все время стучат. Угу. И все, это все, что ты хотел сказать? Да? Лисейчик, это все, что ты хотел сказать? Да. Понятно.